Девятый день работы. Соловей ключ. Приморский край. Возводим каминопечь. Тридцать второй ряд. У нас уже угловые кирпичи стояли с прошлого раза. Сейчас мы окантовку выкладываем. И, соответственно, внутреннее расположение кирпичей. Окантовку выкладываем из облицовочного кирпича, а внутреннюю часть ложим из витебского. Такой оранжевый кирпич. Хороший. Прошлым разом мы пробурили стену, установили проход и задвижку поставили. Отрегулировали ее. Обрезали как надо. Вот. Так, это у нас 21. Полочка на 21 ряду. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Вот между 29 и 30 рядом мы вставили задвижку. А между 31 и 32 мы будем, точнее на 31 ряду и 32 ряд будет внедрена у нас еще одна прочистная. Такая вот. Это не по проекту, это вот по желанию клиентов обсудили и решили поставить в этом месте. В этом месте у нас ляжет еще одна прочистная такого вот характера. Сразу не заказали, должна прийти. Поставим попозже. Наверное, не только по желанию клиента, а по рекомендации, да. Да, печника поставили в этом месте задвижку, чтобы прочищать трубу. То есть с этой стороны будет чиститься труба. 32 ряд выложили. И, соответственно, в этом ряду сделали отверстие под прочистную. Начинаем ложить 33 ряд. Вот угловые кирпичи поставили, 2 штука, потом еще там и здесь установим. Сделал очередные такие вот спилы. Это будет у нас огибаться труба. Выход через стену. Если сделаешь 6,5, да? Ой, 5,5. Ага. А 5,5 с этой стороны. Нарезай задачу мне. Так, вот этот кирпич у нас вот здесь ляжет. Опа. Вот так вот. Это у нас так, 29, 30, 31, 32, 33 ряд уже окантовку почти сделали. Осталось только внутреннюю часть Денис сейчас доложит. Сделай где-то 5,7, 5,8. Хорошо. Здесь 5,7, да? Да, 5,7. А здесь? Одно и то же 5,7. Ага. Перекрыли 33 ряд. Все, внутреннюю часть заложили. Так все это выглядит. Ну и начали 33 ряд вести. Сделали в кирпиче вот такие вот выпилы. Сейчас засниму для чего. Вот 34 ряд у нас. И как мы сделали? Мы сделали, продольно кирпич распилили и такую окантовку тоненькую сделали, чтобы потом в дальнейшем перекрывать кирпичом. Вот так вот будет ложиться кирпич. Так, по всему периметру над отверстием. Так, тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Ну и здесь вот вставку сделали такую в прочистном отверстии. С той стороны также сделали продольный кирпич. И будем также тык-тык-тык
это отверстие перекрывать. Колпак этот перекрывать. Да. Уже почти что поднялись до потолка. Уже этот. Вот здесь вот тоже момент. Прокладываем здесь керамбланкет. Вот он. Мягкий материал. Вот. Печник намазывает еще один кирпич. И вот так вот перекрываем печь. Уже не совсем удобно здесь работать, потому что места маловато. Высоко и тесно. Перекрываем 34 ряд. У нас полностью будет площадка. В этом месте мы так положили кирпич. То есть здесь вот так. У нас мы сделали короткий 18,5. Длина кирпича 18,5. Так. Закладываем это пространство. Здесь поперекрывали уже. Вот так вот. По проекту это место не закладывается, оно перекрывается, это отверстие закрывается следующим рядом, но печник решил улучшить, сделать более надежней. Я еще пока сам не знаю, куда этот кирпич пойдет, который я пильнул скос. Вот. Ага, сюда, да? Да, неудобно уже снимать. Все в таких стесненных обстоятельствах. В этом месте тоже должно быть просто просвет и перекрыться следующим рядом, но печник по своему опыту знал, как сделать надежней и закрыл это место. Так, Костя. Получается, печник внедрил этот кирпич, скошенный наполовину, ну, для того, чтобы он
не перевешивал и не отваливался. Изнутри это будет незаметно, но в этом месте он как раз, ну, ему будет за что держаться, и он не будет переваливаться. Потому что с той стороны, получается, с левой, он будет более легкий, чем справа. Кирпич, который мы ложим в каминопечь, он дорогой, но в то же время у него попадается брак. Ну, это очень печально, и мы этот брак, то есть вот рисунок просто краской залили. Там, по идее, должен быть такой в крошечку небольшую, слегка. Она прям залита краской. Что здесь. Тут вообще какая-то ляпка от краски. С завода пришла. Мы такой кирпич пускаем, ну, вовнутрь куда-нибудь. Прячем его внутрь печи. Сейчас это будет, допустим, пилить, плашки из него делать. Нарезал вот такие плашечки. И печник внедряет их вот туда вот под потолок. Так, вот сейчас это у нас 35-й ряд. Его заложим полностью кирпичом. Кладем 36-й ряд. И 36-й ряд мы сделали с таким вот отступом. Это у нас будет подпорка под коричневый кирпич. Вот он, коричневый кирпич лежит. Ну, так же, как и полочка здесь сделана с коричневого кирпича. Примерно то же самое будет, только уже выпуск меньше. Это просто как декоративный элемент. 36-й ряд у нас это подпорка. Ну и здесь вот уже закладываем под балку эту бетонную. Сделали такие вот кирпичи. Сюда будет вставляться. Ага. Чик. Вот так вот. Ближимся уже к завершению, к потолку. Уже чуть-чуть, еще чуть-чуть до потолка довести. Полочку уже, подпорку под декорацию сделали. Так, это у нас 37-й ряд. Вот такой вот делаем выступ из коричневого кирпича. Цвет кирпича, ну, как бы камера не передает, но такая насыщенность, что его аж охота откусить. Так. Такой шоколадный цвет такой классный. Так, ну и здесь, когда мы вот эту штуку поднимем, уже внутри заполнять ничего не будем. Как мы делали предыдущие ряды, мы заполнили внутри. Здесь будет внутри пустота. То есть будет только облицовка. Ну и верхний ряд, соответственно, тоже. Так, здесь делали выступ, соответственно, здесь у нас такая вот вставочка, как и в этом месте. Вставочка, здесь выступ. Вот так вот приходится печнику подлазить, подстукивать, выравнивая кирпич в самом верхнем ряду. Ага. Это у нас уже 38-й ряд. Так, Так. Здесь у нас уже декоративный элемент заканчивается, начинается обратно уже контур, который до потолка будет идти, просто контур. Закрываем. 38-й ряд. О!
ближется к завершению. Точнее, уже завершен. Как неудобно здесь. Денис тут мучается, вставляет. Надо постукать все это. И затем вот между потолком и кирпичом ставим еще вот такие вот плашечки. Желание заказать. Заполнить пространство между потолком и кирпичом. Вот вставляется. И на этом все будет. Ну еще вот сюда вот кусочек вот этот. Да, вовнутрь мы там силикат кальция оставался, мы его вместили. Ну и здесь все-таки заполнял Денис кирпичом, остатками. То есть я говорю, что будет пустотелая, но не совсем пустотелая эта часть получилась. Ну, там мало ли, натяжной потолок или что-то еще не нагревалось. Часть. Вот так. Ну, классно со стороны смотрится. Конечно, то, что у нас тут понаставлено, все загораживает. Когда все это дело уберется, уже окончательно вставится. Там у нас в том месте такой же прочистной. Но уже смотрится мощно. Очень, очень классно. Необычный дизайн, необычный кирпич. Конечно, видео не передает всей вот этой вот Согласен. массивности, всей этой красоты. Да, Но хотя бы примерно можете представить, что это такое. Красота. Вообще мощь. Еще чуть-чуть, еще немного. Тыкаем кусочки, остатки. Опа. Сейчас ее сюда внедрим. Опа-на. Ага. Надо там заполнить. Где щелевик? Щелевик. Или тонкий шпатель, мы его щелевиком называем. Заполняем швы. Все. Покрасили шурупы. Краской такой же, как и площадку красили. И мы будем их внедрять. Ну, крепить будем задвижку. Задвижка, здесь отверстие есть. Мы уже просверлили вот таким вот сверлом по керамике. Получается, сверло по керамике на 5, а шурупы толщиной на 6. Ну, они плотно у нас входят. Уже не первый раз крепим, так и поддувальные, и прочистные. Садим на вот эти вот шурупы. Дошли до завершения кладки. Дверцу ожидаем, скоро должна прийти. Установим. Все положили, осталось зачистить. Там. Ну и стекло вставить, затопить. Стекла нет. Задвижка. Ага, стекла здесь нет. Нету пока. Задвижка работает. Чипок. Чипок. Это закрыто, это открыто. Да, поставили, зашурупили на эти. Ага. Вот такая высоченная получилась. Мы даже не замеряли, ну где-то 3 метра, да? Классная. Да.
Осталось зачистить, вставить дверцу и... И что у нас? Вот они, трубы лежат на улице. Сделали выход. И, ну, надо будет тут все необходимые штуки прикрутить и вывести трубу вдоль дома. Все. Хочу добавить, что и у нас есть проект, но мы не совсем двигались по проекту. Допустим, вот эти вот все полочки, там в проекте по-другому как-то все. Ну и, допустим, прочистные дверцы по проекту с этой стороны. По проекту вот этой прочистной нету, мы ее добавляли. Вон тон декоративного элемента, как типа ступеньки, тоже по проекту его нету. Это все уже обговаривалось с клиентом, с заказчиком и добавлялось по мере поступления, так скажем. Ну, все, 9-й день закончен. Выложили печь, осталось только трубы снаружи. Ну и дверцу, когда придет дверца, в этом месте вставим. Все, на этом будет этот заказ сдан.